красивая. И ответочка. Победа! Мы живем в страшное время. Под амнистией те, кто уцелели, но кто не должен был. Неся другое бремя, скажем, в Одессе, была б воровкой, мамкой, отпетой песней, Сонькой, золотой ручкой. Такая жучка была б, чтоб плеть по деснам за лишь словцо. Воронцом ядовитым по душам, ушедших с паперти на крыльцо. Робин Гуд в юбке с красивым простым лицом. Сейчас попробуй только скривить сурло, воровала раз и то свое. У нас армянские королевы плетут сукно, берут чужое, в том числе мое. Но я не в масть, не выношу жулье. Цель — победить и отстоять свое. Уже в котором слепом окне босая мать видит лишь во сне, что «Ах, сынок, ты пришел ко мне». А это воздух на чердаке, пропитый красным больным сукном. А что победа, а что потом? Все королевы покинут трон, уйдут же с задним кривым двором под черной тучей, брус поклон поджав хвосты. А я останусь в одном ногом, зиме поклон в ожидании весны. А любви такой цыганской хочется, чтоб рыдали о нас океанами, чтобы колется и не можется. Страстью штопаны старые раны и ветром диким пути наполнены полевыми цветами пряными. Чтобы сердце тонуло в озере карих глаз свободой обманутых. Чтобы песней широкой душа расправилась голосить всеобъятное небо синее. Чтоб с пороками вместе состарились, волосами кутаясь. Вот-вот упаду, я бы жил с тобой на кадре, а то украду золото волос и очи, дикий янтарь. Я бы хранил, как молитва к ночи, как алтарь. Со сторожевых разбросал букеты, чтоб знался квор и перевешивал бы всех поэтов у ближних гор. Я бы осыпал тебя цветами всех сортов, пока не стала бы ты седая, как 100 садов. Твоя невинность и невиновность боготворя, я приказал бы вести, как новость букваря, чтобы со стыда сгорели люди. Твой портрет — это молока, две капли груди, и в сердце свет — это лебединые твои руки. Вечно в круг, это нестерпимые те разлуки наших губ, это киноварь твоих улыбок шальной пыль. Знайка золотых на счастье рыбок, амэн, амин. Спи, моя малышка, уснули цапли, и куклы тут только твои груди, словно капли. Вот-вот упадут капли, вот-вот упадут капли, вот-вот упадут. Переберу по позвоночку, каждую косточку одарю дыханием. Ты мое маленькое, но ежедневное страдание.
Сила, подаренная богами, во мне теплится, бьется о грани. Ты ранишь мое осознание своего совершенства. Умоляешь, сжимаешь до состояния доли секунды до взрыва и неизбежности нервного срыва. Неумелыми пальцами, движимый жаром слизистых, скованный спазмами выводов и открытий, пылким порывом ты предпринял попытку приблизиться, не зная заранее аварийных выходов. Слегка примятые травами и влажности воздуха, мы смывали с себя отчаянно малейшие признаки радости и следы крупицы разочарования, оставляющие на коже ощущение легкого жжения. Ручьи мимолетного счастья скрывали следы сожаления. Твое смущение перетекало в мое смущение. Моя всеприемлемость обернулась моим поражением.